Здравствуйте, уважаемые зрители! Канал «Крымские каникулы» рад нашей очередной встрече. Вчера была пятница, 13-е, и Крымский полуостров накрыл пусть небольшой, но все-таки шторм. Пользуясь пробивающимся сквозь тучи солнцем, мы решили проехать по северо-западному побережью, начиная от Бакальской косы в Стерегущем и заканчивая мысом Тарханкут. По дороге мы посетили и в Черноморском два пляжа – Рыбзик и около Итальянской деревни. Ветер был северо-западный, примерно 28 метров в секунду. Устоять на ногах при съемке не всегда удавалось. Порывы ветра буквально сносили, поэтому много кадров пришлось забраковать. О съемке со штатива можно было только мечтать. При первой же установке его вместе с камерой отбросило на 3 метра. Только благодаря падению в песок камера осталась целой. За время съемок мы настолько покрылись мельчайшими солеными брызгами, что дома, когда одежда просохла, она была вся в кристалликах соли. По пути на Тарханкут мы проехали по отличной новой дороге к дельфинарию. Вы ее тоже сможете увидеть. Думали, что из-за сильного ветра даже не получится снимать на этом живописном мысе. Но именно там нас ожидал самый большой сюрприз – совершенно спокойное море. В общем, мы увидели, а теперь и вам предлагаем посмотреть шторм и штиль буквально в одно время, в 30 километрах друг от друга. Дальше смотреть будем просто под музыку.